общаетесь? Как получится? Понял. Откуда определенных будете? тем нет? Понял. Откуда будете? Саратовская область. Ой, это далеко. Ищу белгородчан. Хочу с ними пообщаться вот на тему трагедии, которая произошла 12 мая. Для чего? Хочу услышать их мнение что они думают, кто это сделал, почему, зачем, почему именно в этот дом и так далее. Ну, я думаю, что вы можете услышать очень много мнений и от всех жителей России, и даже от белгородчан тоже разные мнения, может быть. Вы какую-то статистику видите? Да, я пытаюсь определить, вот люди интересовались вот этой темой или нет. Но я сейчас только вижу, что белгородчане не понимают, что прилетело. А вот э, жители другой России они типа манипулируют разными фактами, пытаясь там доказать, что это была какая-то украинская ракета. Типа типа точки У. Ну вы же понимаете, что обыватель любой, даже который живет в любой точке страны или мира, может только предполагать, точно знает только тот, кто запустил, или тот, кто не сбил, или тот, кто руководил. Это могут знать определенное количество людей. Может быть, узнаем правду через какой-то промежуток времени, а пока мы можем только догадываться, предполагать и делать какие-то домыслы. Понял. Вы, вы что предполагаете? Я стараюсь подождать подольше времени, получить побольше информации. Просто жизненный опыт учит даже последние события, что нельзя делать поспешных выводов. Можно потом поменять точку зрения. Просто зачем торопиться? Возьмите Северный поток. Сколько было предположений? Сколько прошло времени? До сих пор никаких выводов нет, нету точно. А вариантов миллион. Вы, получается, один из тех людей, которые боятся отвечать в будущем перед российским законодательством за дискредитацию вашей армии, да? Вы боитесь, получается, Почему? обсудить вот эту тему? Почему? Я с вами обсуждаю эту тему. Mm. Просто понимаете, зачем я буду делать вывод из того, из той информации, которую знаем, ну, 20-30 Я могу сейчас предположить, что в вза... России. Завтра я узнаю. Не нужно. Подожди. Можно я, заку... можно я закончу? Говорить. Можно я фразу? Сегодня я получил какую-то информацию с каких-то источников. Я сегодня с вами встретился, вы меня спрашиваете, говорю, в вза... России. Завтра получилась еще какая-то информация уточняющая более повлиял на меня. Завтра мы с вами встречаемся, вы задаете этот вопрос, я говорю, послала ракета Украина. Почему? Потому что вот эта информация подвисла на той. Через день еще информация. Зачем бежать впереди паровоза? Прошел Очень служба. мало информации. Две недели. Но вот это ваша фраза, что это мало. Я вам привел пример про Северный поток. Сколько прошло времени? Две... Кто взорвал? Две... Смотрите, я же не говорю сейчас о той информации, которой нету никого доступа. То есть нету ни видео, ни фотографий, ни фото и видео от местных жителей, ни траектории там чего-то. Я же вам задаю вопрос, спустя две недели, где есть десятки видео, момент взрыва, траектория полета, э, взрывная волна, какую часть она пошла и так далее. То есть это то, что можно действительно обсудить и поискать где-то логику. А вы берете сейчас Северный поток, пытаетесь две ситуации сравнить и сманипулировать. Потому что Северный поток там нету ни фото, ни видеоподтверждения. Вы вообще знаете, где этот северный поток был подобен? Подождите, подождите. Давайте по пунктам ту информацию, которую говорит, выложены видео о взрывах, о направлениях. Вы военный эксперт? Да. А, ведь я нет. Я не военный эксперт. А зачем и вы так меня... на Северный и... поток? Подождите, и для меня те же видео и фото съемки очень спорно. Там можно поспорить. Давайте поспорим. А, с... а северный поток, как говорят американцы, из космоса наблюдается все, что происходит на планете. И если кому-то заинтересованность будет, они через какое-то время вы увидите. Выдадут четкие съемки, четкое видео, кто плыл, куда плыл, когда закладывал и кто взорвал. Просто сейчас, также я вам сказал, Отлично. через какое-то время будем четко знать, кто стрелял откуда летело и почему летит? А это просто будет болтология, будет дискуссия ни о чем. Вы, Предположение. Сейчас утвержд... вы сейчас утверждаете, что якобы через какое-то время там будет информация по поводу Северного потока-2. Пока ее нет, это бессмысленно говорить. Да. Далее вы начали утверждать вот по поводу Белгорода, что есть и разные тут, видео, смысле? можно поспорить. Так давайте поспорим. Я не так глубоко в теме, вы может все видео смотрели. Ладно, все, я, ну, не... я не буду продолжать ну... тему Белгорода, у вас есть какие-то вопросы? Вот. Поэтому я говорю, это разговоры не о чем. У вас есть какой-то вопрос, чтобы какую-то другую тему обсудить. Ну я так понял, что вы обсуждаете только военные темы. Да, я зашел с в чату пообщаться, с белгородчанами вот на эту тему. Понял. Ну, я не с белгородчан, поэтому. Ну, хорошо, в, в, как сказать, за, за происходящим в мире следите, кроме российско-украинских событий. Ну, чуть-чуть слежу, что вас интересует. Ну, вот что в Грузии сейчас происходит. В Грузии люди протестуют против пророссийского парламента, который, который принял э, уже законопроект о иноагентах. Осталось лишь, чтобы его подписал глава парламента, и когда он будет опубликован... На официальном сайте он вступит в силу. По законодательству. А, уже почему уже? а почему вы считаете, что это пророссийский проект? Потому что так местные жители говорят. Грузины. Но вы же, как говорите, вы же делаете аналитику, вы же любите анализировать. Соглашусь. Почему, точ, почему точно такие же законы приняты во многих странах мира? В каких, никто не протест... Америка. В Самая первая, по-моему, принята. Абиноген. Потому что там парламент и вся, все правительство проамериканское. А, понятно. Да. Не пророссийская. Почему грузины вышли? Откуда вышли? Вышли на митинг, на протест против вот этого вот законопроекта. А вы видели, с какими флагами они выходили? С Европейским Союзом, с флагом Грузии, с, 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 флагом, с флагом Украины. Я задаю вопрос, почему они вышли, а не с какими вот, флагами вот, они вот вышли? Потому что их туда вывели. А Откуда? вы видели в парламенте, чтобы люди, которые принимали этот закон, держали в руках российские флаги? Это запрещено. По законодательству Грузии запрещено. А американский, европейский можно носить. Если приезжает какая-то делегация в какой-то парламент, там разрешают выносить те флаги, которые представляют какое-то государство. Вот. Если в парламенте сидят депутаты лишь Грузии, должно быть все грузинское. Они не имеют права выносить любые другие флаги. Народ имеет полнейшее право выйти на улицу, взять любой флаг, потому что это не запрещено законом. То есть это юридическая сила, закон. Я не задаю вопрос, каким флагом вышли грузины. Я задаю вопрос, почему они вышли. Потому что их на это подталкивает та страна, у которой у самой такой закон есть. Какая? В Америке этот закон есть. Агент, об агента. Так вы же не поняли. Они не выходят против закона. Они выходят против того, чтобы пророссийский парламент не принимал вот этот закон. Нет, нет, нет. Они... Да, да. Подождите, подождите. Вы хотите сказать, что до этого пророссийский парламент сидел и никому не мешал, пока он до не решил груз... принять этот закон? До этого грузины также выходили на митинги. Да. Проблема Саакашвили, когда была, и другие разные проблемы. Это... Страна, в которой есть демократия. Демократия в по того, что я, люди я имеют я, полнейшее я, право я, выйти и высказать свое мнение, свое недовольствие. Я же задаю вопрос, почему? Вот вы слышали, что говорят грузины или нет? Интервью слышали вот этих... Слышали, слышали. И что слышали, они слышали, говорили? Что про российский закон. Во, увидите. Замечательно. Значит, во всех странах, где этот закон есть, везде повлияла Опять Россия. Же, все я, я вам говорю о том, что все я понял, власти я понял, пророссийские. Вы пытаетесь манипулировать, но у вас этого нет, не получается. Никем ни не ни ну, Еще раз быть. вам Зачем? повторюсь: в Америке проамериканский парламент, там есть, в Польше пропольский парламент, там есть, Франция, Германия и так далее есть. В Грузии совсем другая ситуация, потому что там, во-первых, затягивают вступление в Европейский Союз, то, что хотят грузины, а во-вторых, принимают те законы, которые противоречат как раз-таки вот э, действиям э, вот этого парламента, где они сперва говорят, что мы хотим Европейский Союз, далее включают пророссийскую сторону и решают позбавить э, право на голос тех людей которые имеют полнейшее право заниматься дискредитацией власти в плане той дискредитации, которая разрешает это делать по закону. То есть, если власть где-то где то что то сделала плохо, ты имеешь полнейшее право это сказать, видите, собрать людей, сказать, вот такой-то вот такой -то человек сделал вот то и вот, и вот это. Вот вместо этого они хотят гаечку закрутить, чтобы судить этих людей, как и на агентов. Ясно. Значит, Израиль не демократическая страна. Израиль демократическая страна в плане э, тех законов, которые у них там приняты, но не в плане но внешней вот политики Подождите, подождите некоторым подождите, странам. Подождите. Сейчас выходят в Израиле против Нетаньяху протесты. Почему их разгоняют? Потому что. Почему они не имеют права? А ну подождите, а где это можно посмотреть? Что мне вписать? Это полно видео. Протесты ну в Израиле посмотрим. с требованиям досрочные здесь. выборы. там. Так, досрочные, Вашу, досрочные выборы или они хотят. Сня, снять Нетаньяху, да. Э, И прот... провести выборы. Я ну, они сна... же не Украина, они же прот... не назначают... израиля Против кого? Во... Во Франции, против Макрона. Против кого еще? То же самое. Ну, кто у них, Нетаньяху? Смотрим. Так, 31 марта. Последний был. Так, смотрим, что написано. Так, тысячи израильтян участвовали в акции протеста, требуя отставки премьер-министра э, Беньямина Нетаньяху, не а также возвращения за Прошли массовые протесты против политики правительства под руководством э, право-консервативного премьер-министра. В Тель-Альбиве э, тысячи демонстрантов потребовали проведения досрочных выборов и возвращения домой всех залогов. Ну, здесь... И я вам, и по, по, и, и, Здесь его первых... Здесь, во-первых, я не нашел ни одного видео, ни одной фотографии, где их там избавляют. Потому что, во-первых, чтобы провести в любой демократической стране митинг стране, да, или протест, это должно быть согласовано, во-первых, с администрацией города, а также с полицией, чтобы полиция охраняла э, правопорядок, и полиция должна иметь приблизительное количество протестантов. Вот. Я вижу, что они выходили, и возможно, ну невозможно, они... Там, ладно, возможно, их не устраивает какая-то политика Нетаньяху, но их главная цель – это те люди, которые попали в зал. Замечательно. Так а где видео? Двойные стандарты. Где видео посмотреть? Там кучу видео. Вы просто не хотите. Где? Давай я В Израиле люди ходят. Ни американских флагов нету, ни европейских флагов нету. Никаких, только израильские. И вы на первую поставили. И почему, как, как... Вы это говорите, люди, это? разгоняют в Грузии, людей. Почему в Грузии пророссийский почему Вы говорите, сказали? разгоняют людей. Я вот смотрю видео. Едет полиция, едет полиция, дают комментарии, едет полиция. Люди... А, люди заблокировали автомагистраль. Людей разогнали. Главная магистраль в Тель-Авиве. Это другой, я понял. Все. Не, я задаю вопрос: где Нет, их разгоняют? Все, я по, я где понял, их я разгоняют понял. за то, Посмотрите, что они собрали. Одно видео. Конная полиция. Да, водометы. Конная водометы. Вот смотрю, конная водометы. полиция водометы. едет по площади. Вот, едет полицейский и показывает пальцем дальше не проходить. Вот стоят фишки, за эти фишки протестующим нельзя переходить. Смотрю видео. Смотрим дальше. Подходит репортер, он отгоняет репортера, и говорит, вот сейчас ему нельзя стоять на проезжей части. Вот, опять смотрите, я вам покажу видео. Смотрите, едет полная пехота. Вот, см... подождите, где это? Замечательно, не надо О, я вам Видео, видео, верю. смотрите. Я... Вот. Я ну, вам смотрите. Верю, вот, он я едет вам... пальцем, машет, куда я ему нужно верю. отойти. Я так как где их я разгоняют? Я вам верю, все. Где? Не, это... Это подождите. Я ну, вы, сперва... Нет, все. вы же вперво утверждаете, все. что людей начали разгонять. Есть они задержаны. Задержанные так или иначе будут, если они нарушают правопорядок. Правильно, Но... а вы видели демонстрации, где не нарушают? Подождите, значит, в Грузии против пророссийских можно. И если их разгонять, значит, нарушается закон демократии. В Грузии, то, разгоняются... в Грузии начали разгонять людей, которые зашли на территорию парламента, и полиция на это имеет полнейшее право. Нет. Я вам же ничего не говорил о том, что разгоняют или не разгоняют. Вы сделали вброс, что людей начали разгонять за то, что они вышли против правительства. Зачем вы. Покажите мне видео. Вы, вы мне объясняли, что если народ <с имеет <с право <с высказываться, значит народ должны слушать, правильно? Тогда значит народ... Народ, народ слушает только тогда, когда он поет за правительство. Когда народ за выходит на страны. митинг. Вот митинг не позбавляет людей закону. Если кто-то нарушает с этого митинга закон, Разбивает окна в магазинах, разбивает автомобили, заходит на частную, э, ча, э, на частную собственность, вторгается в какое-то здание, полиция имеет полнейшее право применить какие-то там э, э, физические э, препятствия. Вот. А вы пытаетесь сейчас тупо манить? Говорить в Израиле разгоняют. Есть видео, где люди стоят, ездит полицейский на коне, прыгает, показывает пальцем, что сюда нельзя идти. И следующее видео сразу показывает, как полиция забирает протестующих из автомагистрали, потому что они уже нарушают закон, блокируют трассу без разрешения. На это должно быть разрешение, как в любой стране. Значит, на Украине в 2014 году законы не нарушались. Законы нарушались на территории Украины в 2014 где году. Где кого наказали, где кого посадили, э, загуглите, где загуглите. кого, чего. Загуглите, есть э, беркутцы, которые не успели убежать, их задержали. Вот. Судят. По сегодняшний день судят. Есть такие. Что? А, те, а те, кто шел на беркутцев, они не нарушали закон? Люди имеют право, полнейшее право на самозащиту. Что? Класс, класс, как вы мне нравитесь. Каждый, каждый, в Грузии, смо... в каждый в человек в по законодательству Суд. Украины имеет право на защиту. Если человек подвергается под он имеет право защититься, вне зависимости это человек из правоохранительных органов или это просто рандомный человек. Суд решает дальше, кто прав, а кто не прав потому значит, типа... значит значит когда защищал смотрите Патаре, тема грузии вы, вы уже прыгаете <свист> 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 на, на третью тему нет мы с не вами начали на обсуждать на грузию на вы из Просто грузии вы... убежали в израиль на израиле вы... вы зависли и начали бежать в украину мы вы... грузию с вами закрыли тему вы двойные стандарты, Грузию. Вы понимаете? Закрыли законодательство закрыли, закрыли, закрыли. в каждой стране разное. Мы все Мы В каждой странах законодательство разное. Это вы, не вы двойные только... стандарты. Нет, вы только что сказали. Открою маленькую вы только... тайну. Вы только что сказали, что во всех странах законодательство по проведению битингов одинаковое. Я не говорил этого. Зайти. Я сказал, что У... в каждых странах есть закон. Где люди Что имеют вы? полнейшее право выходить на митинг, но они должны поддерживать. Но выходя да. на митинг. заявку определить. Место, на митинг, да? они не избавляются вы, вы от законодательства. Они должны выполнять вы, дальше закон, так как каждый человек вы, делает, вы вы, сказ... в любом вы сказали. Случае. Ваши слова. Подождите. Ну, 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 ваши ну. слова были. На митинг имеют право люди в любой стране. Но чтобы провести митинг, они должны его согласовать: место, время, правильно. И чтобы не нарушать закон. Правильно. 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 Когда нарушается закон, когда митингующий там, идет на полицейского, заходит куда-то. Ваши же слова, правильно? Правильно. Полицейский имеет право применять силу. Правильно. Правильно. Значит, правильно. в Украине, когда на Майдане люди шли на полицейских и полицейские защищались или защищали что-то, полицейских наказали, а людей, которые шли на них, они не подлежат законодательству. Отвечу они защищали вам, свою свободу. Отвечу да? вам на ваш же вброс. Вот. Весь митинг, который проходил все время на Майдане независимости на территории Украины в Киеве, был согласован как с полицией, так и с администрацией города. Города Киев. Вот. До окончания его, это если вы не знаете, во-вторых, э Каждый народ имеет полнейшее право повстать против узурпации власти. Это так прописано, открою вам маленький секрет, в декларации ООН, точнее в уставе ООН. Можете загуглить сейчас. И когда люди выходят и видят, что Янукович со своей пророссийской партией занимается узурпацией власти, народ имеет полнейшее право повстать, не нарушая территориальную целостность. То есть Против власти, а не против суверенитета государства. Открывайте устав, вон там все написано. Люди этим воспользовались. Они имеют полнейшее право, если нарушается их И значит, право. они могут тоже нарушать внутренний закон государства, когда они протестуют против суверенитета. То, что государство нарушило. В момент, когда власть занимается узурпацией, народ имеет полнейшее право повстать. Вот. Нарушить закон внутренний. Любой Ты, значит, народ нет. имеет право нарушить закон, если против народа применяются понял. Что? Все, понял. беспричинные понял. Понял. методы. Понял. А что? Замечательно. Двойные стандарты. Какие двойные? Значит, подождите. Вот вы вы подожди подождите, вы сами себе противоречите. В Грузии протестующий зашел в парламент, полицейский может применить к нему силу. В Украине восставший на Майдане кидать в бертовца коктейля Молотова, он протестует против власти, он это может сделать. Беркутовца наказывают, протестующего нет. Люди в Украине выходили против, люди в Украине выходили против узурпации власти в в Украине, в Грузии люди выходят против закона, который хочет принять власть. Опять же, таки неудачная попытка нет двумя разными ситуациями. Вопрос вам такой. Двойные а стандарты вы говорите. Почему, когда люди выходят с плакатом ⁇ Нет войны ⁇ в России их задерживают? Потому что это не согласованная акция. Также а, должны Акция это два или больше человек. Еще раз вопрос. Вот Почему? еще отвечаю. Это одиночный пикет. Он не запрещен по законодательству. Человек, человек, человек М -м. выходит один с плакатом. Да, это а я. за кадром его снимают 15-20 человек. Они а с ним вместе? Нет, ошибаюсь. Так? Да? Человек, который. О законодательству. Не Давайте положено. прочтем законодательство, ссылайтесь на закон. Одино... Одиночный пакет, да, пикет. Пакет, Давайте. Как э -э закон. Да. Как называется закон? Я прочту. О одиночный пикет разрешается. Но когда человек один выходит на пикет, ага. я прочту в выходит, законе. Где он... написано? Закон. А что его параллельно снимает 7-8 блогеров? И перед этим драконят полицию вырезать. Закон видите, где? Вырез. Какой закон? Ну, вы говорите, в законе написано это. Давайте я прочту это. Что, что а, одиночный пикет можно? Да. Но есть в законе, что, пожалуйста. А да где там написано, что говорить? людям нельзя снимать на камеру, и они являются участниками одиночного пикета. Это доказано съемками до того, как он вышел. Давайте а посмотрим, посмотрим. Следственный ищите, комитет. Ищите, где он ищите. это доказал? Ищите, есть съемки полиции, есть съемки камеры. Следственный комитет должен установить, что люди, которые снимали на камеру, были причастны к одиночному вот. пикету. И вот. одиночный пикет и... перерос да. в акцию, которая была не согласована с полицией и администрацией города. Где вот. это? Их задерживают, ага. предъявляют, проводят расследование, если они, более того нарушений нет, их выпускают. Вопросов нету, давайте что, я посмотрю, никто, вы утверждаете нет, это. Никто давайте. в тюрьме не сидит Давайте за я посмотрю, где это? Ищите, ищите а что это, записи скажу? с видеокамер, даты этих пикетов. Постановление следственного комитета, мне видео не нужны. В смысле, какое постановление следственного Прямое. Когда задерживают человека или группу Но. людей, что делается? Протокол пишется. Да. Когда это событие набирает большущего резонанса, этот протокол находится или решение суда в открытом доступе. С целью, целью не дальше, с целью не продвигать дальше никакой агрессии. Вопрос Нет. вам еще раз, от которого вы ушли. Где? Стоп, стоп. Не уходите где законе... от моего вопроса. Я... Нет, вы мне уточните, еще где законе... раз, на, не уходите сюда? от моего вопроса. Я вам задал вопрос. Простой. Почему задерживают одного человека, если по законодательству разреш... разрешен одиночный пенсионер? Я вам, я вам на него уже ответил. Покажите а мне, на где... А, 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 а на ваш вопрос... Где следственный... следственный комитет следственный... постановил Я отвечаю. Я, отвечаю. Ну? я вам отвечаю. Где написано в законодательстве, что следственный комитет обязан выкладывать в свободный доступ какие-то свои следственные действия? Где это написано? В законодательстве, если вы не знаете, где, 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 где я где вам написано, отвечаю, что следственный в законодательстве комитет... это не прописано, потому что Ого. не закон это решает, а отдельный человек. В любой ситуации, если ситуация публичная, это выносится на публику. Это как есть. Суд, который в открытом доступе и в закрытом доступе. И это решение не закона, а решение суда. Открою вам маленький секрет. А теперь возвращаемся еще раз к вашим словам. Если вы утверждаете, что человека задержали из-за того, что это был не одиночный пикет, а был согласован с другими людьми, которые это снимали на камеру, и они были причастны, то есть это была уже акция, митинг или еще что-то публичное, больше публичное. Где решение? Покажите, что мне найти. Еще раз вам от я Вы по пять раз одно и то же спрашиваете. Вы не можете мне ответить на мой вопрос. Я вам отвечаю, кто вам сказал, что вам кто-то что-то должен доказывать и показывать. Вы же... Хорошо, смотрите, вернемся к. Кто следующим. вам это сказал? Давайте тогда и, в... про, су... и про суд. Подождите, Понял. вы плаваете в юридический... решение суда. Вы знаете, что суд что? может быть закрытым не только по решению суда. Даже обвиняемый может потребовать закрытый суд. Полностью с вами согласен. И запретить. Но это, и запретить, это суд человек? решает. Не Нет. человек, да, это Нет. суд решает. Если обвиняю, отрежу, если у, отрежу, отрежу, у человека потребу. нету полномочий запретить суду проводить какое-то судилище в открытом или закрытом доступе. Что вы не Нету в законодательстве Российской Федерации это. Возвращаемся еще раз к ситуации. Если вы утверждаете, что эти люди, один человек, который брал участие в одиночном пикете, проводил какой-то митинг, потому что сзади люди стояли, где это мне найти? На что вы салавитесь? Ищите, ищите добрящих. Все, пропаганда не работает чуть-чуть. Почему не работает? Какие-то двойные, Какие двойные стандарты. Почему Какие-то двойные стандарты. Во-первых, -во -во я ничего не знаю. Законодательство вы российского не знаете. Вы, вы не о том, что человек может указать суду, чтобы не, суд был не открытым, а закрытым. Или наоборот. Не потребовать. А что? Не приказать. А что? А пишется бумага. Кто решает? Эту бумагу суд рассматривает. Так... И, как правило, он не отказывает. Где это, это прописано? В этом требовании. Где это вы, прописано? Где это статистику прописано? Нет, где это прописано? Почему? Что как суд происходит? решает? Где написано? Что проводить открытое заседание или закрытые? Что суд в большинстве случаев принимает требования? Статистику? Вот, статистику, суд... статистику Какую статистику? статистику посмотрите, где посмотрите. написано вот в законе стати... судьи? В законе судьи. Да. Что он рассматривает просьбу, требования или бросок? Да. Где это прописано? Это есть в судебной практике, в судебном законодательстве. Я поищу, назовите мне статью. Ищите. Статью. Ищите. Ой, Опять не работает. Я не понимаю. Не работает. От Белгорода не работает. вы убежали, не я понимаю, почему? Потому что все пропаганды оттуда бегут. Есть большущая масса информации, которая подтверждает, что это прилетело со стороны Российской Федерации. Россия. Из Грузии вы убежали, попытались. Нет. ...ситуации э, с Израилем. С Израиля а вы убивали, попытались украиняющий. Э, вот эти да. две разные ситуации сравнить с ситуацией в Украине. Из Украины да. убежали сейчас да. говорим о законодательстве Российской Федерации. Да. Я не знаю, ищи, есть, я, нет, я, нет. Человек, нет, человек нет. может приказать, уже не может, уже суд решает. Вы а определитесь приказать своих не приказать, а потребовать. Что сделать? Попросить. Попросить что? То, что приказать. А, вы говорите, статистика То, есть. Что Давайте. Давайте я статистику посмотрю. Как правильно вписать? Вы же профессионал. Смотрите, я не знаю, что это за, за статистика. Как вписать правильно, чтобы я нашел вашу статистику? Подумайте, например. Ключевые напротив, слова скажите, что вписать? Без понятия. Опять проп... я уже Попробуй. Я уже привык я уже Попробуй. общаться Попробуйте. с. Которые сперва а, говорят а, Дальше да. ты проверяешь их слова Красавчик. По фактам А он Красавчик. А я не знаю А сам посмотри Я тебя сейчас... Не сумел подтвердить свои слова Ни разу всегда. за разговор Всегда мне нравится Когда человек Да Ну два вам Попавшийся який а это можно, а это не можно. А вот в Украине можно, в Грузии нельзя, в Израиле можно, а в Украине нельзя.